Всем привет! Хочу вам рассказать про мужскую серию косметики от мануфактуры Дом природы. Начнем с геля для бритья для всех типов кожи. Гель с экстрактами морских водорослей увлажняет и тонизирует кожу. Мягкая текстура обеспечивает легкое скольжение бритвы, что позволяет избежать раздражения. Экстракт ромашки успокаивает и смягчает кожу, снимает воспаление. Экстракт водорослей обладает антисептическим действием, регенерирует кожу. Способ применения – выдавить немного геля на руку, добавить воды и вспенить. После нанести на кожу и побриться. Остатки средства смыть водой. Гель не содержит парабенов и СЛС, не тестируется на животных. Масса 130 грамм.